идем слежку за Витькой Титькой, вон он спускается. Он про... после жестокого секса с Гели. Он устал и идет домой. Видите, Титя, часть четвертая, день четвертый. Так, так. Он уходит. Что мы видим? Мне надо быстренько погулять. Дома. Так, следим за ним быстрее, быстрее. Витька, Титька уходит. Он опять держит руки. И он ищет его пока что. Когда домой придет, он начнется это делать. Его гонять, будет по Хочу напомнить, со вчерашнего дня он нашел хуй хуи. И он редко когда его находит, поэтому он да. его за целые сутки не отпускал его. Чтобы, чтобы, не потерять его опять. Говорят, говорят, он когда его нашел, чтобы не упустить шанс, он изнасиловал крысу. Пошли. Интересные факты. Минутка о Марке. У Марка... Ой, он, да, Марка. Марк думает, что у всех людей, ну, мужиков на пузе. Хуй, хотя только у него такое строение. Еще. Продолжаем слежку. Возьми он камень. С кем -то спарился. Спа... Он с каким-то чуваком он там идет дали. Бежим. И пока Так, он идет. Джора. Так, идет. Черт, у Витьки месячный. Так. Он, он идет быстрее домой, потому что он боится, что он, он быстрее идет домой, потому что он боится, что у него сейчас появится месячный. И, короче, и, и вместе с ними конча, хотя еще плюс моча.

в серии тут, тут был, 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 был. был самоцвет. А теперь она пизду заехала. Типа. Да. Так. Вон он идет. Витя, вернись! Он не хочет оборачиваться, потому что, ну, по той же самой причине, ему жир просто мешает. Он может упустить его, своего лысого. Идем. Вон он идет, идет. Вон он. он. Он идет, короче, такой. О, да, ну наконец-то. И уже льется месячные. фу Это, он, это он обосрался. Фу. Месячные. Ну и тут. Свет, мочи. Так. Тут темнота, вот иди. Вот будет, тут ничего не видать. Ладно, темнота, ты больше ничего не видит. Mm -hmm. Да. Он скрывает там. Это конец четвертой части.